грибная резня. Отойдите от экранов, если вы не любите тихую охоту, потому что это видео именно о ней. Первые весенние грибы в нашем лесу бывают не каждый год, но в этом сморчками лес буквально усыпан. Мы собираем их каждые выходные и даже из-под снега. Есть у нас и сморчки конические, и сморчковые шапочки, но вторые в большинстве. Какой кайф после зимнего сезона набрать полные корзины грибов, да и еще таких деликатесных, поймут только истинные грибники. В актуальных сторис есть хайлайт под названием «Сморчки». Заходите туда, если интересно, какие эмоции мы испытываем от этой грибной резни.